Почему мы постоянно кашляем, хотя и не простужены? Какие популярные лекарства могут спровоцировать кашель? Кашель как симптом, на самом деле, что интересно, то есть кашель, который длится более... Я ничего не нашел, кроме того, жесткий волосок такой. Я его на удачу выдернул, и он перестал кашлять. Причина номер 2. Лекарства. Стоит ли вызывать врача на дом? Простой вопрос, но очень непростой ответ. Стоим с пациентами на противоположных позициях. Он хочет получить медицинскую помощь. Что скажет врач? А что я на дому сделаю? Понятно, что нам, медицине, да и вам намного удобней, если создать мне врача, доктор придет, за ручку поддержит, вроде стало легче. Сказал, ничего страшного нет, и отпустила. На что обращать внимание при покупке продуктов в магазине? И какие правила питания продлят вам годы жизни? Вопрос, что есть? В возрасте 0-10 лет должно быть нулевой добавочный сахар. Эти рекомендации противоречат 90% продуктов, которые выпускает пищевая промышленность. Здравствуйте, говорит и показывает доктор Мясников. Вы у нас в клинике на Белорусской, на канале «Россия-1». Уже вот по этим предметам видно, что будет много интересного. Поговорим о вызовах врача на дом, какие ошибки мы совершаем, какие ошибки совершает наше здравоохранение в этой области. Обсудим новые рекомендации по питанию, которые дали американцам на 25-30-е годы. Но мы все люди, я думаю, что эти рекомендации во многом приемлемы, ну или неприемлемы для нас. Хронический кашель – вечная тема, когда это кашель от того, что это болят легкие, когда какие-то другие причины, допустим, увеличенная щитовидная железа. Ну и вот это вот раритет. Поговорим о прошлом. Как его легко отпустить, надо ли его отпускать. Ну, это вообще рубрика «Души и тело». Что это буду говорить, я не знаю. Дойдем до этой рубрики, доживем и увидим. Мы начинаем. В рубрике «Работа над ошибками» мы поговорим о очень болезненной, очень неоднозначной теме. Нет, не скорой помощи, вызова врача на дом. И тут мы, знаете, стоим с пациентами на противоположных позициях. Как на противоположных? Понимаете, пациент против врача. Что хочет пациент? Понятно, что хочет пациент. Он заболел, ему тяжело, он хочет получить медицинскую помощь. Максимально быстро, максимально удобно и максимально эффективно. Больной человек на то и больной, чтобы оставаться дома, страдать, и к нему приходит доктор. И это понятно, и желания пациента вполне понятны, а самое главное, они законны. Что скажет врач? Ну, если у нас, где на всех врачей найти, это бы ладно. Можно, в принципе, наверное, теоретически, скажем так, и найти на всех врачей, да? Если бы, в советское время каждый 4-й врач в мире был советским. Медицина разумно говорит, а что я на дому сделаю? Я приду с чемоданчиком, да, я послушаю, это очень важно, я посмотрю пациента, я могу померить ему давление, я могу померить ему сатурацию, я могу сделать ему кардиограмму и так далее, и так далее. Но все те ситуации, которые я могу сделать дома, они все равно ограничены по смыслу, потому что, а что дальше? Ну вот смотрите, когда мы вызываем врача на дом, мы называем врача на дом при простудах, ОРЗ и так далее, при вирусных инфекциях. Если у человека вирусная инфекция, то понятно, что особо что мы можем дать? Мы можем дать парацетамол, мы можем дать другие жаропонижающие. В любом случае, все заканчивается заверением, что подождите, вот постельный режим, обильное питье. Значит, смысл прихода врача один – исключить пневмонию, исключить менингит, исключить более серьезное состояние, чем простуда, чем элементарно ОРЗ, грипп или ковид легкого течения. Сейчас ковид почти всегда легкого течения. То есть исключить. Но по каким параметрам мы заподозриваем тяжелое течение? А так они изначально есть. Это высокая температура не менее 3 дней, которая не сбивается. Это появление спутанности сознания, загруженности больного. Это появление обезвоживания. То есть эти критерии есть. И, собственно, когда вы вызываете врача на дом, диспетчер про эти критерии и спрашивает. Или вы вызываете скорую помощь. Потому что, посмотрите, в сезон простуд бедные врачи, у меня вот
по больнице, поликлинике, они просто сбиваются с ног. Они все равно больше месяца работать не могут. Они заражаются от людей. Они еле передвигают ноги. Они уже не отличают мужчину от женщины. Они уже это просто как сонамбула. И в этих условиях могут быть все больше и больше ошибок. Когда так или иначе организаторы здравоохранения пытаются привести вас в понятие, что не вызывайте врача при 37,5, вызывайте при том, вызывается жуткое сопротивление. И отчасти понятно, что при 1000 вызовах, которые мы отказали прийти на низкую температуру, якобы недостаточно основания, всегда найдется тот, кто от этого пострадает, кого пропустят, у кого разовьется менингит, разовьется воспаление легких и так далее. Это неизбежно. Вот эти вот, к сожалению, ошибки, они будут что в том и в другом случае. При поголовном посещении врача врач замыливается, он не понимает, равно как и если мы будем дистанционно отказывать. Какой выход? Понятно, что нам, медицине, да и вам намного удобней, если создать какую-то адекватную транспортировку в лечебное учреждение. Мы не можем в каждую квартиру, в каждый дом привезти аппаратуру. Но если у человека тяжелое течение, в любом случае надо делать рентген, надо делать анализы крови, надо делать компьютерную томографию, надо ставить капельницу. То есть, получается, если течение у вас легкое, температура 37, болит голова, все болит, все кружится, вот хочу, я не могу встать, мне врача, доктор придет, за ручку поддержит, вроде стало легче. Сказал, ничего страшного нет, и отпустила. То есть это больше психотерапевтическое воздействие. Тогда как если вы сразу говорите, у меня температура 39, 5-й день, не могу, я стал кашлять с прожилками крови, я встаю, я начинаю падать, у меня все из-под ног плывет. Зачем в таком случае на дому врач? Вы должны вызвать, врач должен послать перевозку, и вас из точки А должны привезти в больницу. Вот я как вижу выход? Мы никогда не поймем друг друга. Сколько бы я ни рассказывал, что никакой Америки нет никакого вызова врача на дом, что в Европе это крайне ограничено, что если ты себя плохо чувствуешь, худо, бедно, ты должен ехать в госпиталь. Во всем мире принято, как бы плохо ни было, идти в emergency room, в приемный покой, ну, кроме, я имею в виду, кардиологических случаев, когда серьезная неотложная помощь и так далее, введение тромболитических препаратов и так далее. У нас не так. Мы приучили население Советского Союза делать вот так, как было. И от хорошего к плохому, как бы мы ни объясняли это высшим разумом и соображениями, очень трудно прийти. Мы никогда не перевоспитаем наших людей, только вызовем озлобление. Вот я считаю, что здесь должен помочь как раз ИИ. Даже не искусственный интеллект, а вот так называемые колл-центры. Потому что смартфоны, которые мы все проклинаем, на самом деле в этом отношении могут быть благо. Потому что это инструмент, по которому вы можете передать все. Вы можете тут же связаться, вы можете связаться онлайн, вы можете передать график температуры, вы можете даже кардиограмму при определенных положениях, сатурация кислорода. Вы можете очень много передать. И если это будет собираться в некое пространство, где искусственный интеллект будет смотреть, а этот человек уже проспал 3 дня, у него температура уже 39, его надо взять на заметку. А у этого, смотрите, вот у него сатурация была такая, стала падать. И он все это анализирует, и врач пришел, у него список. Иванов в такой-то квартире температура так, этому надо оказать внимание, этому, и он уже пойдет, или, во всяком случае, сядет и обзвонит людей уже по списку. То есть должна быть какая-то сбор данных от пациентов с тем, чтобы как-то их вот из этой общей массы выделить тех, кого надо госпитализировать, тех, кому нужна помощь в условиях больницы, те, кому действительно на дому надо прийти и посмотреть глазами, а что там, а тех, кого надо просто успокоить. Но пока у нас ситуация вот такая. Вы хотите при малейшем из ухудшения состояния врача на дом, медицина этого сделать не может, и понимаешь, что эффективность этого равна 0,00001%. Идем дальше. Так, время отвечать на ваши вопросы. Давайте поглядим, что у нас сегодня в меню. Александр Леонидович, добрый день. Меня зовут Ольга Ветрова. Я из Ростова-на-Дону. У меня вопрос про мужа. Он у меня пьет очень редко, но, как говорится, метко. Он может себе иногда позволить выпить с друзьями, но потом очень сильно болеет. А я слышала и читала, что существует какая-то таблетка шпиона. Помогает меньше пьянеть и похмелье нет. Но в аптеке мне сказали, что не слышали такой таблетки. Посоветовали использовать сорбенты, либо средства для снятия симптомов. Вот, может быть, вы подскажете, существует ли такая таблетка шпиона?
Заранее спасибо за ответ. Да, действительно, есть такое средство – метадоксин. Это достаточно в мире известное средство для борьбы с последствиями чрезмерного употребления алкоголя. Ну, наверное, более правильно называть банкетные таблетки, да, потому что, ну, шпионы в наше время, шпионы, знаете, сидеть, выпивать, чтобы не опьянеть и выведать что-то, что мы сегодня можем выведать. Он открыл телефон, тут что только не выведаешь, чтобы был и не был виноват. А вот банкетные таблетки, это, наверное, более правильно. Ведь, собственно, мы почему себя плохо чувствуем? Ну, в крови накапливаются продукты распада этанола, алкоголя. Вот этот ацетилдегид, который вот и дает нам тошноту, разбитость, усталость, вот это вот нежелание жить, когда все плохо кому-то знакомым. Поэтому задача какая? Выпил, похмелье, постараться избавиться от этих продуктов деградации алкоголя, скорее освободить организм от ацетальдегида. Средство на основе метадоксина как раз на это действует, непосредственно на причину интоксикации. Ускоряет выведение ацетальдегида и других токсинов алкоголя из организма. Еще раз. Эта таблетка, она не борется с алкоголизмом как сама по себе. То уже проблема социальная, проблема психиатров и так далее. Но вот чисто физически облегчить состояние от чрезмерного употребления алкоголя, средства на основе метадоксина, они есть в таблетках, это более результативное средство. То, что касается вот привычных средств, понимаете, что они могут предложить? Потому что сорбенты, но они сорбенты препятствуют всасыванию алкоголя где? Уже там, внизу, желудком. Алкоголь всасывается. Это единственная вещь, которая всасывается в желудке. Мой дедушка еще говорил, что понимаете, в чем проблема для печени? В норме еда не всасывается в желудке, а только алкоголь. Но если выпили и закусили, алкоголь всасывается в желудке, и часть пищевого комка, которым вы закусили, тоже всасывается в желудке, не подвергаясь правильному пищеварению и идя в печень, неся с собой определенную для нее опасность. Так что алкоголь всасывается еще в желудке, а сорбенты работают значительно ниже. Ну, а вот это все остальное, то, что обезболивающее, снять симптомы, ну что, ацетилсалициловая кислота может просто с алкоголем просто кончиться кровотечением. Парацетамол тяжелым токсическим поражением печени, парацетамол и алкоголь несовместимы. Так что вот в отличие от этих средств, эти банкетные таблетки, как их можно назвать, на основе метадоксина, они ускоряют выведение алкоголя и его токсинов из организма, действуя на саму причину и устраняя похмелье. Главное здесь что? Я всегда знаю, что если жизнь заставит, все будет хорошо. Но проблема в том, что, по идее, его надо пить до застолья. Его надо пить за час, за 30 минут до застолья, а потом уже после застолья и можно перед сном. Но ты, когда идешь за стол, ты же не думаешь, чем все это кончится. Что я буду пить таблетку? А потом-то закружило, позанесло, а потом думаешь, а что я такой дурак, ты не выпил до того? Ну, после этого тоже работает. Ну, естественно, самолечением заниматься нельзя, если у вас какие-то очень тяжелые симптомы и так далее. Надо обращаться к специалисту, а потом, вы говорите, пьет, так сказать, не часто, но метко. Это один из уже расстройств алкогольного поведения. Может быть, там уже нужна более квалифицированная помощь. Потому что таблетки, еще раз, лечат последствия приема алкоголя, но не причины, заставляющие человека его употреблять. Здравствуйте, уважаемый доктор. Меня зовут Крайнов Владимир. Я из Карелии, из города Сартовал. 3 года назад у меня обнаружили кисту в печени. За это время она увеличилась практически вдвое и составляет сейчас 3,5 сантиметра в диаметре. При этом никакого лечения мне не назначили. Посоветовали наблюдать и делать УЗИ раз в год. Я веду достаточно здоровый, активный образ жизни. И меня интересует причины появления кисты в печени, чем это опасно для организма и какие меры можно и нужно предпринять для прекращения ее роста. Спасибо за ответ. Вы не поверите. Никаких. И причин для этого никаких. Это просто ткань разошлась, образовалась полость небольшая. Это, грубо говоря, вариант нормы. В вашем случае. Это случайная находка на УЗИ у каждого 10-15 человека. До 4 сантиметров киста ни о чем. Ничего не говорим, не смотрим, даже не контролируем УЗИ. Но у вас она растет, значит, была совсем маленькая. Живите спокойно. Вариантов нет. Вы можете бросить пить, можете, так сказать, этого не делать, но вы не пьете. Не имеет значения.
Объедаться, не объедаться, не имеет отношения ни к жировому стеатогепатозу, ни к алкогольному стеатогепатозу, ни к инфекционному гепатиту, ни к аутоиммунным заболеваниям, вообще ни к чему. Просто такое анатомическое строение. Мы идем подтягиваться на ветку. Если хотите нас пересмотреть, это приложение или сайт смотрим.ру. Ой, я сегодня утром гимнастику пропустил, поэтому и первые сегодня подтягивания. Заранее все болит. Методоксил ускоряет выведение алкоголя, что позволяет предотвращать похмелье. При курсовом приеме защищает печень и помогает отказываться от избыточного употребления спиртного. Методоксил заботится о тех, кто позволяет себе расслабиться. Далее. На что обращать внимание при покупке продуктов в магазине? И какие правила питания продлят вам годы жизни? Почему мы постоянно кашляем, хотя и не простужены? Какие популярные лекарства могут спровоцировать кашель? Ему заклеили рот, и он сильно похудел и умер. Вопрос, что есть? В возрасте 0-10 лет должно быть нулевой добавочный сахар. Эти рекомендации противоречат 90% продуктов, которые выпускает пищевая промышленность. Слово «обезжиренное» исчезло. Сегодня делают упор на цельные молочные продукты. Кашель как симптом. На самом деле, что интересно, но я-то говорю именно о хроническом кашле, то есть кашель, который длится более... Ничего не нашел, кроме того, жесткий волосок такой. Я его на удачу выдернул, и он перестал кашлять, обжигая рецепторы, которые, как я вам сказал, находятся в пищеводе. Спасибо, что остались с нами. Спасибо, что смотрите «Россия-1». Мы идем дальше. У нас рубрика «Пища для размышлений». Поговорим о новых диетических рекомендациях. Вот видите, ему заклеили рот, и он сильно похудел и умер. Потому что если ничего не есть, все закончится именно вот этим. Вопрос, что есть? И тут я порадовался, что американские ученые, а все равно, хотите вы, не хотите, мир медицины ведет за собой именно американская медицина. Не британская, не французская, американская. Хотя сегодня тоже далеко не так все однозначно, как было еще 15 лет назад. Но тем не менее, первым пунктом в диетической рекомендации для американцев, которые являются руководством к действию и правительства в организации питания, в школах, пищевой промышленности и так далее, постулат доктора Мясникова. Ты должен видеть то, что ты ешь. То есть раньше кардиологи говорили, и другие врачи выступали против суперобработанной пищи, переработанной. Сегодня это звучит так. Если ты не знаешь, что ты ешь, не ешь. Ты знаешь, что здесь котлеты? Не знаешь. Не ешь. Вообще там все очень просто. Ты не должен есть пищу, приготовленную, расфасованную и доставленную не тобой. Второй, кстати, постулат. Ешьте цельную пищу. Вы должны видеть, что вы едите. Мясо, курица, масло. Вот хлеб, уже хлеб. Какой он? Обработанный, не переработанный. Тут начинает белый хлеб, не едим. Хлеб с добавками не едим. Более того, идет наступление на сахара, на любые, на искусственные подсластители. Ну, мы знаем, что в этом напитке, вот в этом стакане 10 кусков сахара. Вот это добавленный сахар. То есть сахар может быть в фруктах, овощах, продуктах, там, других, но не добавленный сахар. Так вот, согласно новым рекомендациям, в возрасте 0-10 лет должно быть нулевой добавочный сахар. То есть человек, ребенок до 10 лет не должен вот сахар добавленный употреблять. Я понимаю, что это иллюзия, да? Конфеты, одно, другое, третье. Но рекомендации такие. Детям до 10 лет сахар только из натуральных источников. Вот в фасоли есть сахар? Есть немножко. Вот ешь фасоль. Конфетка, фуд, гадость брось. Сказано нет всему вот этому. Хлопьям, не всем хлопьям, а с добавлением сахаров. Особенно акцент на недопустимость усилителей вкуса, красителей. В общем,
такой крупный наезд на пищевую промышленность. Почему говорю крупный наезд? Потому что в тех же рекомендациях, в комментариях написано, что эти рекомендации противоречат 90% продуктов, которые выпускает пищевая промышленность. То есть такая декларация против пищевой промышленности получается. Но на самом деле, и я тоже об этом говорю, что вред нам наносит не только табак, не только алкоголь, а вот все вот это, пищевая промышленность, она, конечно, губит здоровье людей во всем мире. Почему там еще важно? Там сейчас борются со школьным питанием, за здоровое школьное питание. Они говорят, что это глупо, что мы там запрещаем одно, другое, третье, а при этом подаем детям ароматизированное молоко, шоколадное молоко, хлопья с подсластителями. Это недопустимо. И, кстати, сегодня, помимо призыва к цельным продуктам, мясо, курица, рыба, впервые, наверное, прозвучал отказ от призыва к обезжиренному молоку, обезжиренным продуктам. Слово «обезжиренное» исчезло. Сегодня делают упор на цельное молоко, цельные молочные продукты. Они сделали больший акцент на потребление белка, что, кстати, вызывает определенные нарекания у экспертов, которые говорят, что это хорошо для спортсменов, которые занимаются, потому что белок, если раньше он был 0,8 грамм на килограмм веса потребления в сутки, сегодня 1-1,2 грамма на килограмм веса, да, потребления белка. Кстати, насчет мяса тоже интересно. Они вот сейчас рассматривают жиры. Раньше мы всегда говорили полезные жиры, вредные жиры, безвредные жиры, моненасыщенные, полиненасыщенные, омега-3, омега-6. Сегодня они рассматривают жиры как бы в комплексе и рассматривают животные жиры, в том числе мясо красное, вместе с растительными. Что, кстати, вызывает критику такого подхода, потому что все равно вот это факт, что растительные омега-6 жиры все равно полезнее, чем мононенасыщенные животные жиры. Но, с другой стороны, это отражает тоже тенденцию последних 15 лет, которые говорят, вы зря демонизируете мясо, вы зря демонизируете животные жиры. В животных жирах, которые содержатся в мясе, тоже много полезного. Животные мононенасыщенные жирные кислоты не увеличивают риски инфарктов, инсультов. Это прозвучало в свое время просто как знаете, святотатство, потому что на этом десятилетия стояли врачи. Я помню тогда все эти статьи, потом пришел ковид, опять все это отошло. Но я удивился, что вот в этих рекомендациях это такое косвенное отражение нашло. Ешьте бобовые, так вкусно. Полезно. А, собственно, я всем это говорил. Я написал в книжках, говорю, я вывел универсальную формулу питания. Никакая американская новая гайдлайнс туда ничего добавить не может и убавить. Смотри, что ты ешь, сколько ты ешь, во сколько ты ешь и с кем ты ешь. Все. А мы идем дальше. Сегодня поговорим про кашель, про хронический кашель. Кашель как симптом. На самом деле, что интересно, вообще во всей истории с хроническим кашлем. Нет, понятно, если все мы кашляем так или иначе, это защитный рефлекс, который очищает наши бронхи, дыхательные пути от народных предметов и так далее. Это естественный защитный рефлекс. И существует определенная дуга кашлевая. И если она, кстати, подавлена по каким-то причинам, то высокие риски аспирации, инфекции и так далее, и так далее. И это серьезное заболевание. Если вы заразились вирусом, там, микобактерия, пневмония, кашель, это да, это картина легочного заболевания. Но я-то говорю именно о хроническом кашле, то есть кашель, который длится более 3 месяцев. Сухой, он может быть с отхаркивающий, любой. Кашель, который длится более 3 месяцев, называется хроническим. У многих он бывает годами. И вот тут мы начинаем понимать, что, наверное, проблема не в легких. Потому что если ты 3 месяца кашляешь из-за проблем легких, значит, у тебя либо туберкулез, либо рак легкого, либо бронхоэктазы, либо эмфизема. То есть серьезные легочные заболевания, которые проявятся не только кашлем, а многими другими симптомами. Если у вас изолированный кашель, то, наверное, мы понимаем, что это причина
скорее всего, в раздражении рецепторов вот этой самой легочной дуги. У нас есть первичные, так сказать, элементы этой дуги – это кашлевые рецепторы. Они расположены в глотке, они расположены в трахее, бифуркации трахеи, они расположены в плевре легких. Если мы здесь посмотрим, здесь у нас сердце, да, то есть они расположены еще и в перикарде. Самое главное, что они расположены в пищеводе, который идет до желудка. И, кстати, их много где? В ухе. Эти рецепторы соединены нервами, в основном блуждающий нерв, который посылает сигналы в мозг. Из мозга сигналы идут на межреберные мышцы и диафрагму, которая вызывает кашель и выталкивает все воздух с возможными инородными элементами наружу. Ухо. Вот интересно с ухом. Есть здесь специальный нерв Арнольда, как Арнольд Шварценеггер, да? Вот кашлевые рецепторы в внутреннем слуховом проходе в ухе. Многие знают, начиная себе чистить ухо, начинают кашлять. Вот природа почему-то сделала такой дополнительный защитный рефлекс. А в Америке я посетил лекцию, когда работал в клинике Мейо. Там один очень умный доктор назвал лекцию «Хроников. Хронический кашель. Nightmare of Physician». То есть ночным кошмаром врача. Потому что иногда мы можем обследовать все и не найти источника кашля. Пойти по всем этим рецепторам и не найти источника кашля. В среднем обследование больного полностью на источник хронического кашля может стоить, по тем временам, $60 тысяч. И как вы думаете, будет счастлив человек, который потратил $60 тысяч, а вы говорите: сэр, мы ничего у вас не нашли, продолжайте кашлять. И вот у меня был пациент, генерал, кстати, американский, который заплатил $60 тысяч, что прошел, ничего не нашли. Я сел читать, и я ему полез в ухо. И ничего не нашел, кроме того, жесткий волосок такой. И я его на удачу выдернул. И он перестал кашлять. Итак, среди причин хронического кашля, как было классические 4 причины, так они и остаются. Вот сколько лет прошло, ничего нового не добавилось. Причина номер 1. Рефлюкс. Грубо говоря, изжога. Вот здесь сфинктер, который защищает пищевод от кислого содержимого желудка. Но он ослабевается, вы ожиревшие, вы неправильно питаетесь, острая пища как бы подтекает, особенно вы ложитесь. Вот я лег, стал кашлять, я лежу, стал кашлять, у меня кислый вкус, кашлять, и забрасывается сюда кислое содержимое. Тем самым, что делая, тем самым раздражая, как бы обжигая рецепторы, которые, как я вам сказал, находятся в пищеводе. И вот человек начинает кашлять. Поэтому достаточно начать принимать таблетки, снижающие кислотность, и кашель проходит. Мой врачебный опыт показывает, что это причина номер 1. Сейчас мы с вами сходим на физкультурную паузу. Хотите нас пересмотреть, приложение или сайт смотрим.ру. Я пошел на ветку. Далее. Какие популярные лекарства на самом деле вызывают хронический кашель? И как понять, что кашель связан с бронхиальной астмой? Причина номер 2. Лекарство вызывает хронический кашель, причем не сразу. Вы можете принимать месяц, 2-3, полгода, и через полгода он начнется. Очень важная причина. 3. Капает по задней стенке глотки, доходит до кашлевых рецепторов. 90% вероятность, что у него кашлевая форма астмы. Сейчас у взрослых много коклюша. Как прошлое, цепями висит на наших плечах. Прошлое – это кандалы или это все-таки фундамент? Человек без прошлого – никто. Ты можешь загнать это в подсознание, я забыл, а в последнюю минуту это все равно всплывет. Эти обиды уберите сюда.
И просто закройте навсегда и ключ выбросите. А у кого нет чувства вины? Кстати, я все время говорю на ветку. Это не пустые слова, это здесь я подтягиваюсь на турнике. Я очень много путешествую. И во всех походах я всегда нахожу подходящую ветку, на которой я подтягиваюсь, либо забрасываю кольца, подвешиваю. Поэтому я чаще подтягиваюсь на ветке, чем дома на турнике. Поэтому это не фигура речи. Итак, идем дальше. Хронический кашель. Причина номер 1. Желудок, рефлюкс. Заброс кислого содержимого в пищевод с раздражением рецепторов. Причина номер 2. Лекарства. В основном лекарства от гипертонии, мы их называем ингибиторы прощающего фермента. Все, что кончается на прил, каптоприл, лизинаприл, вызывает хронический кашель. Причем не сразу. Вы можете принимать месяц, 2, 3, полгода, и через полгода он начнется. Надо просто помнить. Вы переходите на другие препараты. Кстати, при отмене тоже не сразу уходит. Еще до полгода вы можете продолжать кашлять. Мы обычно меняем их на другую форму сходного действия, на другого механизма, так называемые сортаны, валсартан, лосартан и так далее. Вот те кашель не вызывают. Кстати, некоторые другие лекарства от гипертонии, тот же препараты, блокаторы кальциевых каналов, тот же мелодипин, тоже в значительно меньшей степени, но может вызывать кашель. Как еще ряд других препаратов, например, лекарства для лечения глаукомы, ну и некоторые другие. То есть, если у вас хронический кашель, вы не можете не перебрать всего вот этого. Очень важно. На самом деле рефлюкс и лекарства, а все мы люди не молодые, какие-то лекарства не принимаем. Вот это, наверное, основные две причины, которые вы должны исключить в первую очередь, не думая о легких. Ну, очень важная причина. Третья. Это вот эти ваши все гаймориты и так далее, синусит. Когда у человека воспаляются пазухи, а пазухи у нас не только гайморовые, которые мы знаем, есть лобные пазухи. Вот где скапливается воспалительное содержимое, или аллергическое, это обычно аллергия, оно, когда скапливается, начинает вытекать, перетекать и капает по задней стенке глотки, доходит до кашлевых рецепторов. Только с другой стороны, рефлюкс у нас идет отсюда, раздражает, а вот это вот постназальное стекание содержимого сверху раздражает кашлевые рецепторы. Из-за того, что все время подтекает, все время... Четвертая причина – астма. Если я говорил, тут люди в возрасте, астма, если у вас ребенок все время покашливает, сделайте ему спирометрию, потому что, скорее всего, у него кашлевая форма астмы. Постоянно кашляющий ребенок, 90% вероятность, что у него кашлевая форма астмы. Я, конечно, не успел сказать про инфекционные причины, постинфекционные, про коклюш. Сейчас у взрослых много коклюша, и после заболевания протекает как ОРЗ, он может месяцами кашлять. Вот. Но это уже другая история, когда кашель связан с инфекциями. На самом деле в жизни чаще всего вот эти причины. Немножко не успели, но ничего. Идем дальше. Сейчас вновь ответим на ваши вопросы. Здравствуйте, Александр Леонидович. Меня зовут Полякова Татьяна. Я из города Ярославль. У меня вопрос по эффективности прививок. Вот я, как нормальный человек, осенью сделала прививку от гриппа. Но все равно заболела в январе вот этим гонконгским гриппом, будь он неладен. То есть, получается, нет никакого смысла делать эти прививки? Только мы травим свой организм и все. Как защищаться-то? Спасибо. Ну, вы знаете постулат. Вообще про все вакцины. Ни одна вакцина на свете не является 100% эффективной и 100% безвредной. Это правда. С вакциной от гриппа ситуация еще усложняется, потому что все время есть так называемый антигенный дрифт. То есть вирус предсказуемо меняется от цикла к циклу. Поэтому разработка вакцины – это всегда называется стрельба по движущейся мишени. У нас когда начинается грипп? Ноябрь. А вакцина разрабатывается в феврале. То есть еще не закончился этот сезон,
Мы уже смотрим, что будет потом. И мы вот на основании вот этого вируса предсказываем, что он себя поведет, наверное, вот так, вот туда пойдет. И мы вакцину разрабатываем вот сюда. А если пошло не туда, а сюда, а мы промахнулись. Это, еще раз говорю, стрельба по движущимся мишеням. Она движется, но она может изменить направление в последний момент. Что произошло с гонконгским гриппом? Смотрели результаты вирусологи, то, что делается в южном полушарии, там другой грипп. Но дело в том, что если мы попадаем вот в эту движущуюся мишень, эффективность вакцины 65-70%. Если не попадаем, падает до 40%, то и ниже. Но, во-первых, в этом сезоне гонконгский грипп хоть и превалирует, но есть и другие разновидности гриппа, и любая вакцина сегодня квадривалентная содержит от 4 разновидностей гриппа. Да, с одной не очень повезло, но 3-то остальные есть. Второе, мы все-таки надеемся, что при таком разночтении тяжело заболевшие больные могут иметь хоть какую-то защиту. Я не припомню на своей жизни такого, чтобы после того, как вакцина уже была в феврале задумана, потом летом произведена, разведена, попала по аптекам, бах, осенью произошла не просто мутация, не просто стандартный антигенный грипп, а произошла мутация в 10 местах. Настолько, что это уже не называем гонконгский грипп, вирус гонконгского гриппа H3N2, а мы называем Клайд подвид K. Его сделали в отдельный подвид. Это не обычный антигенный грипп, это просто уже, ну вот, такое, сказать, и не антилопа, не жираф, а такой жираф и антилопа. И на него, да, конечно, эта вакцина действует, ну, мягко сказать, сомнительно. Вот. Но вот такая ситуация. Вакцину делать по-прежнему надо. Еще раз говорю, от тяжелых случаев, возможно, защитит. И надо понимать, что это не единственный грипп гонконгский, который сейчас циркулирует. Хотя, да, он наиболее опасен. А что в этом случае делать? А что делать? Я могу сказать, что делать надо, но это меры личной гигиены. И, конечно, интерферон альфа-2b достаточно результативный метод, хотя бы потому, что, на мой взгляд, он, ну, если не единственный, то, во всяком случае, не так много подходов. Это биологически активное вещество нашего естественного иммунитета. Он стоит на передовой защите, как раз в новоказальный иммунитет, там, где вирус, собственно, проходит. И если его по каким-то причинам либо не хватает, либо состояние мукозы нарушено, сухой воздух, воспаление, еще что-то нарушено, то вот добавление рекомбинантного интерферона альфа-2b в виде капель или спрея может улучшить вот эту мукозальную защиту. Он достаточно результативен и широко применяется. Входит в рекомендации Минздрава по предупреждению гриппа и ковида. Это не просто какое-то противогриппозное или противоковидное средство. Нет. Интерферон альфа-2b – это наша естественная защита от всех разновидностей вируса. Вообще от всех. Это такое универсальное противовирусное действие. Это свойство интерферона альфа-2b. Но в данном случае мы говорим о рекомбинантном и подчеркиваем, что можно давать и беременным, и детям с самого рождения. Но надо помнить, что надо консультироваться со специалистом. Здравствуйте. Меня зовут Солдатова Анастасия, и мне 23 года. Я из города Тверь. Дело в том, что достаточно продолжительное время я страдаю от желудочной анемии, которая у меня появляется в период обострения моего хронического эрозийного гастрита. По рекомендации врача, помимо лекарственных препаратов, я также сижу на диете номер 5, стараюсь не есть ни жирное, ни сладкое. Но как только я немного понервничаю, все мои симптомы, вся боль, анемия, все возвращается. Подскажите, как мне бороться с данной проблемой? Ведь прекратить нервничать вовсе – это просто невозможно. Заранее благодарю за вашу помощь. Ну да. Язва желудка не от того, что вы едите, а от того, что съедает вас. И, конечно, стресс в развитии язвы желудка известен уже более 200 лет. Мы по сей день знаем стрессовые язвы, да, когда во время операции или во время каких-то вмешательств у человека может открыться острая язва. Это так. Но, тем не менее, все равно, как бы мы ни говорили о том, что все равно причина инфекционная болезнь, это геликобактер пилори, куда не деться, его надо уничтожать. Это все равно кислотная язва, она так и называется, пептик альцер, кислотная язва. То есть мы понимаем, что это причина инфекция, но это причина вообще, непосредственный механизм разрушения – это повышенная кислотность. И все это
на фоне стресса усугубляется, снижая вот защитные барьерные механизмы, которые защищают желудок от действия вот этой кислоты. Все это комплекс. Нервничать, ну, понятно, без нервов нельзя. Но там другой вопрос, там анемия. Я не думаю, что это вот такая эрозия, что приводила к анемии. Все-таки железодефицитная анемия вот в таком возрасте – это в основном последствия регулярной кровопотери, месячных. Потому что я себе не представляю, чтобы вот так вот возвращалась серьезная анемия из-за эрозивного гастрита. Там какой-то комплекс. Я не думаю, что надо есть, там, придерживаться какой-то строгой диеты и так далее. И так он худенькая. Разумная диета, конечно, но в основном это ингибиторы протоновой помпы, снижающие кислотность. Это уничтожение геликобактера пилори и разумный взгляд на жизнь. Все, идем дальше. Препарат Грипферон – рекомбинантный альфа-2Б-интерферон для профилактики и лечения острых респираторных вирусных инфекций и гриппа даже для будущих мам и малышей с первых дней жизни. Рубрика «Для души и тела», моя любимая. И сегодня мне предложили поговорить о том, как прошлое цепями висит на наших плечах, кирпичами тащит прошлое, как легко надо от него отделаться и идти вперед. Вот заковали, вот она вот бедная вперед идти не может. Поставили граммофон, что насколько это вот сидеть в обнимку с гармошкой, слушать старые пластинки. А я вот поспудно не уверен. Ну, давайте хочу вас спросить. Вы-то как думаете? Прошлое – это кандалы или это все-таки фундамент, на котором мы стоим? Вот для меня это фундамент. Для меня это не цепи. Человек без прошлого – никто. Посмотрите на многих представителей сегодняшней молодежи. Не на всех, на многих. Знаете, как вот эти вот висящие острова без фундамента? Понимаете, без обид, без сожаления, без травм вы не будете формироваться как личность. Как вы это забудете? Что будет, если забудем? Иван, не помнящий родства? Да и можно ли забыть? Это кажется. Ты можешь загнать это в подсознание «я забыл». А в последнюю минуту это все равно всплывет. Все, что мы сегодня имеем, вы, я, это все сформировано вот этим. Мы на этом стоим. Кто стоит без этого? Как убрать прошлое? Какое прошлое? Я знаю людей, у которых прошлое было такое, что им должны, знаете, ночью не спать. Как забыть? А люди пережили, живут дальше. Почему, кстати, я всегда в последнее время очень осторожен с людьми? Опыт показывает. Я, знаете, в молодости был очень хулиганистым, много дрался. И для меня поводом было просто, если идет здоровый мужик или парень, просто здоровый, да больше меня, к нему пристать и показать самому себе, что я вот могу его побить. Хотя часто бывала обратная ситуация. А потом я стал этого побаиваться, потому что я несколько раз попадал на маленьких жилистых ребят, которые очень серьезно давали отпор. А вот в жизни то же самое. Может быть, очень скромный, тихий человек. Очень скромный, тихий. А ты не знаешь, кем он был в прошлом? Профессиональным убийцей, разведчиком. Я не просто так говорю, у меня были тоже такие примеры. А поэтому ты никогда не можешь знать, какое прошлое у человека. И уж точно никто из нас этого прошлого зачеркнуть не может. Не может. Вы можете? Вас бросила жена, женщина, мужчина. Вы отреклись там от дочери или сына. Вы что, это забыли? Вы это отвергли? Нет, вы это не забыли. Это сидит в глубине вас. Это все равно вылезет. Просто будет ситуация, когда это вылезет. Понимаете? Те сказки, на которых мы воспитывались, та музыка, на которой мы выросли, те песни, те частушки, прибаутки и так далее, это то, что нас формирует как нацию. Почему очень трудно разговаривать с иностранцем? Он тоже хороший, он умный, добрый, все хорошо. Он про Маугли знает. Но он про Бабу-Ягу не знает ничего. Как можно говорить на равных с человеком, который не знает, какая Баба-Яга? А наш человек, где бы ты ни был, его видно. Ну вот вы знаете, вы сейчас все ездите или ездили по заграницам, кто ездит.
Вы же знаете, что нашего человека видно на расстоянии на 50, вот наш идет, русский, вот видно идет. По походке, по всему, наш. У меня всегда тест. Вот если мне кто-то сзади вот идет, сзади, наступая на пятки, дышит в спину, я обязательно обернусь. Ну, потому что я знаю, что, к черту, и белорус обернется, и украинец обернется, любой человек, бывший СССР, обернется. А если не обернется, это либо француз, либо он идет такой, он знает, что он в безопасности. Вот это вот все наше прошлое, это еще раз нациеобразующее и делающее человеком человека такой, как мы есть. Забыть, надо ли это забывать? Забывать не надо. Надо просто откладывать в ящики. Помните мою теорию по ящикам? Вот вы все и разложите. Эти обиды уберите сюда. И просто закройте, расседая ключ, выбросьте. Другие вот сюда. А третьи пока сюда. И такую галочку ставьте за каждое возведенное равновесие. И сожаление, и травмы, чувство вины. А у кого нет чувства вины? У каждого из вас есть что-то, что у вас вызывает чувство вины. Вы всегда виноваты. Перед кем-то каждый из нас виноват. Каждый из нас знает за собой, что он сделал то, что он делать не должен. Он причинил зло другому человеку, кто бы тут ни был. Каждый, вы, я, все. И мы все это помним. Забыть? А тогда зачем мы это делали? Это наш опыт. Это составляющая нашего характера. Мы состоим из этих кирпичиков. Как это забыть? Это не цепи. Это скорее поводок. Да, это поводок, наш опыт. Поводок, который нас удерживает от глупости, от трусости, от предательства, от чего-то. Вот наш опыт. Это не цепи, еще раз, это поводок, который нас дисциплинирует и держит в рамках того, что мы должны иметь. Какие же цепи? Это не связывает. А связывает нас как раз отсутствие опыта. Мы не знаем. У нас нет опыта, у нас нет понятий. Вы понимаете, что слово «понятие» – это одно из самых положительных явлений. Общество без понятия пусто. Закон? Ну, закон и понятия не всегда совпадают. Понятия – это вот те правила, которые не написаны на бумаге, но они внутри тебя. Или внутри того общества, когда ты делаешь. Если у тебя их нет, а ведь это знаете как понятие? А что такое заповеди? Не убей, не прелюбодействуй, не воруй и так далее. Это труд понятия. А если ты живешь без понятия, если ты вот такой вот все откинул, и ты вот такой вот современный, и хочешь идти дальше, а как, по трупам пойдешь? А тебя самого в труп не превратят на этой дороге? И вообще, что ты хочешь в жизни? Если не было прошлого, ты его откинул, как ты видишь себе будущее, что тебе надо? Деньги? Что? Ты идешь куда? Что ты хочешь? Ну, детей мы теперь не рожаем, нам это не надо. Сначала не надо, потом не можем. В общем, у меня в жизни все бывало. И под обстрелами был, и в падающем самолете на аварийной посадке, чего только не было. Сказали: Мясников, вот сейчас мы даем выбор. Поменяю любой день на выбор. Все сделаем по-другому. Ни одного дня не отдам. Никогда в Красной Африканской земле лежал под обстрелом. Никогда по самолету метался, думал, а куда мне тут сесть, если мы сейчас грохнемся. Думал, наверное, в конец там больше выживают и так далее. Я не отдам ничего. Это мой опыт, это моя жизнь, это я сам. С вами был доктор Мясников, который считает вот так. А вы как считаете, кстати? Вот мне интересно. Потому что, еще раз, задумано было с точностью наоборот. Я вижу так. До свидания.